Здравствуйте, меня зовут Наталья. О курсе «Жизнь без кашля» я узнала из Инстаграм. Год назад я переболела ковид. У меня нарушилась дыхательная функция. Благодаря этому курсу я научилась про техники правильного дыхания, я научилась правильно выводить мокроту, я научилась подавлять кашель правильно. Я очень жалею, что я не сразу обратилась, как переболела. Прошел год. Но все равно я сейчас вижу результат. И я очень благодарна Татьяне Анатольевне. Спасибо большое.